прекрасно сегодняшнюю тему. Только скриповей, как сказать, переставили. Сегодня этого самого Бабенко убили, корреспондента нашей Украины. И что? И опять Россия виновата. Плохо вижу. Что на планете творится? Что происходит? Почему против России глухая ненависть исходит? Почему Россия камнем преткновения стала? Она от нападок защищаться устала. Но если плохо кому-то, Россию на помощь зовут. Чуть-чуть от беды отойдут и за ненависть к русскому роптать начнут. Не пора ли вам, господа, свой пыл поумерить и нападки с крови прекратить, чтобы в мире с всем жить и в согласии быть? А еще одно старение можно? Оно мне очень-очень близко. Хорошо. Мы близнецы с вами, Да. как бы, почти одногодки, почти. Мы дети войны, знаем, что такое война, что такое голод, разруха. Знаем, что такое учиться на стипендию, жить и учиться на стипендию. Знаем, как мы на каникулах в колхозе, она на целине. Я 7 лет, 2 года училища, 5 лет в институте, 1,5-2 месяца на целине. У меня тоже стихотворение такое есть, но не буду его читать. Вот ее прочитаю, ваше стихотворение. Оно мне очень-очень близко по духу. Как будто бы мы вместе в одном институте учились. 1956 год, 2-й курс института. Наша Родина Казахстан зовет. Помочь убрать урожай богатый, а комсомол путевки выдает. Собрались быстро мы, сели в поезд и вперед. Нас Казахстан к себе зовет и Павлодар нас ждет. Зерно горами в таку манило нас к себе. Оно горами на песке казалось нам везде. Точно. Жара под 40, воды нет. Какая тут работа? Найти бы где-нибудь ночлег. В машины погрузили и в поле повезли. Стоят вагончики для нас, в жару здесь душу отвели. Потом работа началась, зерно погрузчикам мы отправляли, чтоб те в машины передали, и в закрытые хлеба, в закромах хлеб отправляли. И так июль и август. Работа на таком, а в сентябре ждет институт, занятия пойдут. Мы долго помним целину, Урал, что приезжали, и танцы ночью при луне, что силы нам давали, танцевали и пели точно. Так оно было. Так сочетали мы учебу, работу в поле таку, и комсомол был с нами вместе, поблажек не давал никому. Вот история комсомола, это история страны. Они похожи друг на друга, как две капельки воды. Комсомол – это история наша. Нам ее не забыть. Будем память о ней в нашем сердце хранить. Мы храним. Наше поколение хранит. Спасибо. Зимняя сказка. Людмила Гайдуна. Слушай, вот стульчик и садись вот так вот. А то Гера Петрович, Закрывайте. конечно. Вот стульчик возьмите и прям сюда садитесь. Будьте как начальник. Сегодня. Да? Зимняя сказка. Толстые иги на стекле, все деревья в серебре, тишина в лесу стоит, лес как будто спит. Чуть слышит шорох где-то, то косой круги петляет, от лисы он убегает и следы свои скрывает. Снег лучистый, пушистый землю накрывает. Пусть земля под ним лежит, силы набирает. Вот идет метелица, шубу раскрывает и бураны в югу пред собой толкает. Ох ты, зимушка, зима, уж студеная была, и сугробы выше крыши, поле речку замела. Вот стоят избушки на лесной опушке, как горбатые старушки, в снегу до макушки. Печку топит старичок, ему и невдомек, что мороз все крепче, ветер дует резче. Приходите ко мне в гости, угощу вас калачом, чаем с медом и малиной, и мороз нам нипочем. Новый год уж на носу, елки вам я принесу, много радости и смеха, удачи и успеха желаю вам, друзья, в Новый год от петуха. Ура, ура, ура! С Новым годом! Петуха!
первую учительницу вот не дали задание. Сколько лет уже прошло, как окончили мы школу, но тепло учивших нас согревает по сию пору. Еще война гремела и голод бушевал, но пыль учебе ребят тогда объял. Полуодетые в мороз кутались в дерюшки, но мороз все пробирал до самой макушки. Все мы перезявшие приходили в школу, и уют, тепло и ласку находили здесь в ту пору. Нас встречала фея ласковой улыбкой, дети отвечали ей любовью пылкой. И читать мы научились, и письмом мы овладели, и читали как машины, ничего не забывали. И любили нашу фею, как родную мать, много доброго нам всем она сумела дать. Анна Аполлоновна, сердце у всех нас, первую учительницу помнит весь наш класс. Лилия Худобердиева, мошенникам России. Мошенникам России, по Лермонтову. Ни стыда, ни совести у мошенников России нет, лишь личная выгода, их алчный ответ. Ни слезы обманутых, ни страдания их не трогают души, как кто обманывать привык. Но есть Божий суд на пестнике обмана, есть Божий судья, он ждет, он недоступен звоне злата, и мысли, и дела не знает наперед. Тогда напрасно вы прибегнете к впечатлениям своим, они вам не помогут вновь, и вы не смоете всей вашей черной крови, обманутых вами правильную кровь. Символ Победы 1945 года. Савенков Александр Петрович. Пожалуйста. Галина Сергеевна подарила мне книжку. Почему? Посмотрел, вроде быстро прочитали. Не пришлось быстро прочитать. Потому что на каждом стихотворении останавливаешься, думаешь, что же она еще, может быть, скажет в следующем стихотворении. Так вот я выбрал одно стихотворение, которое уже у меня отняли. Я его хотел прочитать, вы уже прочитали. Я такой возьму. Кстати сказать, военная тема преобладает здесь, Маргарита Сергеевна. Поэтому я взял такое стихотворение «Ко-дню военно-морского флота России». Причем на пометочке сделано второй вариант. 14 лодок канули в море, биться с врагами на страх и на горе. Что с ними случилось, не знает никто. Пучина проглотит, вернется ли кто. Лишь всплыл Маринеско, домой он вернулся, живым оказался, но с морем расстался. А где остальные? Лишь небо в ответе. Живых не найдете, их больше на свете. Родные в печали, что живых не застали, что мало внимания им уделяли. Пусть плачут родные, сердце не камень, в груди полыхает, как будто бы пламень. Пусть люди живут, не имея врагов, а только друзей во веки веков. Пусть память живет, кто никогда не придет, а горе смягчит нас, боль тихо уйдет. Помнить всех будем, кто с собой рисковал, кто сделал все, чтобы мир процветал. Эта история не имеет конца. Пусть дети не будут жить без отца. Спасибо. А символ Победы я попрошу прочитать Людмилу Ивановну Гайнанову. Я еще не успела. Символ победы 1945 года. Женская доля, долюшка женская, труди не сыскать, не ты судьбу выбирала, судьба тебя искала, чтоб жизнь продолжалась, а горе скончалось. Ты на фронте сражалась, чтоб счастье к нам приближалось. Ты землю пахала и хлеб убирала, детей ты рожала и их поднимала, окопы копала,
У станка ты стояла, снаряды на фронт отсылала, чтоб били врага, ты смерть ему посылала. И города поднимала, что в руинах лежали, и хлебом кормила, что сама и взрастила, страну поднимала. Врага проклинала, себя не жалела, чтоб жизнь возрождалась, победа нам всем бы досталась. Это женщина-мать, наш символ победы, который у нас не отнять. Так, еще стихотворение еще раз о войне. 42 миллиона человек потеряло родину в 20 век. Эту страшную цифру потерь Даниил Гранин озвучил теперь. Фронтовик, писатель нового труда о войне создатель. Вновь осмыслить мы должны, почему погибли все они. В какой огонь попали те, которые убиты на войне, пропали без вести, исчезли без следов, кто партизанил в тылу врагов, кто голодал и умирал в родном краю, в чужом раю. Как не хватает нам теперь, кто не откроет нашу дверь, кого не возвратить, с собой за стол не посадить и песню горькую не спеть. Добром лишь помянуть успеть, кого уж с нами нет. Прошло ведь столько лет. Кто виноват в кровавой бойне той? Кто развязал ее с мыслью одной, чтоб покорить весь мир и подготовить себе пир? Фашизм тому виной, и нет вины иной. Мы не хотим во весь свой век, чтоб появился человек звериной хваткой, с фашистской свастикой и с думой одной, чтоб шар земной под дудочку его плясал, его приказы выполнял. Что сделать мы должны, чтоб не было войны, чтоб не исчезли навсегда деревни, села, города, и дети б радостно росли, а взрослые бы дружной гурьбой творили счастье на земле родной. Что сделать мы должны? Скажите, люди всей земли. Средневековье ведь прошло, и рабство в прошлое ушло. Цивилизация век настал, чтоб каждый понимал, что страшный атом впереди грозит нам на пути. Пора к согласию прийти, чтоб шар земной от пропасти спасти. Спасибо, Маргарита Сергеевна. Спасибо за то, что вы издали 2 книжечки. Ну, это вот труд долголетний ваш. Ведь все эти, большинство вот этих стихов в книжечках мы печатали в альманахах наших. Да. Вот это. А потом вы все сформатировали и сделали вот такие вещи. Я сам понимаю, когда-то лет 20 назад я написал книжку «Калининград. Город детства и юности», и вдруг ее опубликовала «Калининградская правда». Это 1990 год. И мне было так радостно. А потом страх был. Побольше, конечно. Вот это ну, душа радуется, когда ты написал книжку, и особенно первую. Вот, что-то он дарит мне. Так, водите диплом. Так, потом. Вот это. Дорогие друзья, видите, мы уже вот приступили года 2-3 назад вот на наших вот таких встречах, когда собирается много людей, ну, выделять там полчаса для презентации книги, которую написал кто-то из наших товарищей, да? Это очень прекрасно. А так мы раньше делали, отдельно собирали людей и там презентовали вот эти. Но сейчас, по-моему, стало больше желающих печататься, издавать книги. Поэтому вот сильно загружать вас, собирать частенько, раза 2-3 в месяц, нехорошо. А вот сейчас вот так очень прекрасно. Ну, май месяц. Что мы сделали? Что мы делали? Ну, во-первых, наши люди выступали везде и сюда. Ведь какие праздники? 1 мая. День солидарности всех трудящихся. Ну, наши люди везде выступают. Вот он, как его, Яшвилев Вадим, выступал на самом центральном митинге в Родины Матери. Стихи читал, все понятно. День Победы. Много, везде, всюду выступали наши люди. Но, во всяком случае, 9 мая в 19 часов наш ансамбль
песня «Спутница» Александр Куприянов. Там в 19 часов выступал, пел песню. Он говорит, 20 лет или сколько, я их не помню, как Зоя была выступать. А одно из самых выдающихся значимых мероприятий было проведено нашими товарищами Александром Куприяновым 12 числа в Музее Мирового океана в Большом зале. Это 8-я годовщина памяти Зои Куприяновой была. Это уже была встреча такая, изумительная по уровню, где-то как бы артисты там выступали. В каком-то театре мы побывали, эстрады, да? И ансамбль «Престиж» знаменитый, да? Играл на инструментах своих. Ансамбль «Песня спутница», ансамбль «Прибрежье». У нас выступали другие люди. Было прекрасно. Наши люди, которые вышли из этого нашего клуба, Каменно-Пустовского, везде и всюду. И были другие мероприятия. Мне очень понравилось, что здесь представители есть наши глубинки, Багратионовск. Это да. Вот это. Я скажу, совсем недавно, дня 3-4 назад, я был в Багратионовском районе, где мы были? Долгорукова. Может быть, кто-то получил мою работу, да? Долгоруков, как там? Вот так. Торговый порт нам организовал поездку на автобусе. Я позвонил в Совет ветеранов. Совет ветеранов Багратионовска, его нет. Чтобы знали, председатель убежал. Тетя какая-то, на нее я нарвался, у меня все телефоны, я областной комитет, да? Она говорит, я слепая, косая, еще не вижу, сижу. Вы заставьте главу администрации избрать нам председателя. Я говорю, как избрать? Это их не избирают, не назначают, назначить председателя. Не могу. А чего вы? Да мы в этом хотим съездить. Снова Долгорукова. Это центр, сельский центр, поселковый поселок, 18 деревень, сел объединяет. Как там? А я спрашиваю, там хоть кто-то есть из ветеранов? Она говорит, нет никого, одна жительница блокадного Ленинграда и то умерла. Тогда кто? Я в сельсовет этот долгоруковский, девочка одна, я говорю, кто-то, помощница этого, секретарь, мы хотим приехать к вам. Зачем, кто чего? Кто-то нам хоть никого у нас нет. Я говорю, школа есть, да есть, они закрываются. Клуб есть, клуб есть. Я говорю, давайте этого директора клуба. Она там телефон дала, я то и позвонил. Она, я говорю, у вас есть уже, дом престарелых. Знаете, да, вы там? Вот это. Я говорю, мы туда хотим книжки подарить, привезти. Они говорят, хорошо, я созвонюсь с начальным директором этого дома престарелых, а потом вам позвоню. А здесь, говорю, вы-то кто? Сами-то что, не можете, что ли, у этого представителя вот этой администрации? Говорю, так не могу, настрое. Я говорю, а где вы там не ходите? Да у нас помещение однокомнатное маленькое. Я говорю, машина есть? Нет. А чего есть? Ручка и карандаш, и тетрадки. Господи. Ладно, мы приедем, посмотрим, что у вас такое. Ладно, приехали. Встретили. Там и шикарный памятник есть всем заключенным, которые погибли в концлагере. Вы, наверное, были там. Да, изумительный памятник. Там, да, там были. Они, две девочки эти встретились, хотел встретиться начальник вот этого управления, но он убежал, он испугался, потому что мы... Да, реально там. Вот это там они говорят, он послал нас в бой вот этих 3 там, он один главный, а этих 2 девочек. Вот это. Что интересно, мы везде побывали, там все было там, колхозы, Чапаева, там другие, все. А встречали нас вот эти 2 девочки,
И одну нашли, там, как его, дитё войны, вот это есть, которая, она, когда ее спрашивал, а кто вы, как, где, ничего нету. Я говорю, ну вот целая дивизия стояла вот здесь, да все там брошено. Я говорю, вот, а где магазин у вас? А вот магазин, хорошее здание. Я говорю, а что, он закрыт? Закрыт. Я говорю, ну там, вы в этом магазине, Володя Белалов, наш певец, знаменитость великая, он шубу там купил жене. В те годы, когда все работало, там, и до сих пор она носит, жена. Там, ну, воентор был огромный, там все держалось. Вот это, как я рассказываю, да, шубу купил и до сих пор носит. А где у вас магазин? Да вот маленький там. Ну потом мы там все, ну, посмотрели, и памятник, и все интересно. Изумительная библиотека, маленький домик. А в этом домике библиотека где-то была, а тетя уборщица, она же из Аптик, что знает их двое. Изумительная библиотечка маленькая, домик. Ну, поделки. Вот там самый центр нашей жизни. И стишки пишут, и все там пишут, и делают, да, это все там делают. Вот осталось в нашем селе только вот это. Когда я пытал, Виктор, вы смотрите, вот эту представительную администрацию, ну, у вас люди-то есть, все убежали, молодежь, в Калининград работать, а Бодритёнск нету там ничего. Я говорю, ну, вы вот эту женщину, вы кем работали? Они говорят, зоотехником в колхозе Чапаева. Чапаева нет колхоза, знаменитый колхоз был. Я вот Дервасовская, чтобы вы знали, да. Нету ничего. Я так, вот это идет, я вот этой уже администрации, ну, у вас хоть коровы здесь есть? Думал, в 18 поселках 2 коровы. А коз есть у вас? Нету коз. Собак, я говорю, не видел. Есть хоть собаки? Где-то у корчатников. Вот это дело. Ужас. Ужас, что творится. Ну, вот это дело. Ну, хорошо мы там отдохнули. В этой библиотеке попили чай. Сами привезли, не волнуйтесь, ничего не было. Вот это дело. С печеньем совсем. Ну и вот так. Вот так живет глубинка. А сейчас мы хотим рвануться в Корнево, посмотреть, что там, потрясти. Вот это тоже ужас, наверное. Вот это, видите, вот надежда людей, вот эти маленькие библиотеки, как у нас, вот это, где приходят люди, что-то делают, что-то читают, что-то пишут, и пишут хорошее. Там книжку подарили Багратионовск в 65-летию Победы. Вот такая, молодцы, там стихи хорошие, там кто есть. Ну, вас я читал там. Библиотека подарила. Она вас знает, я Бакланову знаю, Тамару знаю. Понятно, вот так, в таком духе. Ну ладно, я рассказал, что ничего не осталось нигде в наших местах, кроме библиотек. Библиотеки еще сохранены. И дай Бог, чтобы они были, и туда приходят и стар, и млад. Ну а теперь, как я тогда объявлял, тема лета.